Всем привет, с вами Вася. Вареника ушла. Я ее зарегистрировала в Ютубе, наконец-то. Теперь она Варя Супер Ютубер. Подписывайтесь на канал, ставьте... Подписывайтесь канал, ставьте лайки. Я хотел сказать сейчас пока. Всем пока хотел сказать. Вот, ладно. И сегодня у меня просто замечательный день. Я нахожусь в деревне, мама на работе. Она директор магазина с одеждой. Я вам потом его покажу. Вот, сегодня в деревню приехал какой-то типа цирк, не цирк, как типа парк какого-то там уже батуты 3d очки я конечно, по 3d очках был ну там смотрела сколько тень там э, тут хуже чем в Саратове, намного вообще мне там было скучно короче потом еще я купила сегодня татуировки такие вайки есть такая штучка еще у меня есть на ноге но как я этого вам покажу дотягиваюсь дотягиваюсь потому что там есть татуировка еще я купила такую жвачку это с глубикой, такая классная. Ладно. Вот она. А, -а, а, больно. Это было даже страшно больно. Кажется, такая же жвачка. Там, если были еще шокеры, то там были не жвачки, а какие-то там ключи, что ли, как будто от такие, И фонарики тоже как -то шокер. Вот. варьку ушла, не хочет снимать видео. Или я вам про это говорила Ну, короче, ладно. еще я, я сегодня в моем магазине взяла такое вот платье. Такое классное. Вот. Я буду еще в нем в школу ходить. Ладно. Покрасила нос сегодня. Черный цвет. прям как знала, что я сегодня куплю такие татуировки и такое платье. Ай, блин, больно. Ладно, теперь я вам покажу мамин магазин. А, нет, еще раз забыла рассказать. Варя пошла на ют... Сказала, хотела сказать на ютубер. Варя пошла на батут, и там даже меньше пяти минут пробыла. Просто она не хотела прыгать. Она такая, давайте я хочу прыгать, купить мне раз билет, я так хочу прыгать. Встала, я говорю, ну что ты стоишь, прыгай, давай, на горке катайся, Она такая. Тут скучно. Вот. Ну ладно, сейчас буду показывать магазинчик. Встаем. Сейчас. У нас рабочий стол тут такой. Стульчик у нас тут. Тут детская одежда, я тут нашла такой костюмчик. Еще я хотела взять, где он такой костюмчик? Вот такой вот костюмчик, где видно его, вот, как типа кофт Тут все вроде женские штаны, там наверху есть разные. Сабим такая кофта подходит, он хотел ее взять. Вот. Вареник идет. Так, покажи свою татуировку. Только она ее уже стерла. И корей, всем привет, с вами вареник, супер ютубер. <с Used> Ладно, тут такое платье у нас тут. Картина, все, тут все 50 рублей. Да, у нас тут скидки. Тут все по 150 рублей. У нас такой yeah. магазинчик. Хорошая прям одежда. Сейчас потом тебе скажу, она там хочет игру сказать. Тут зеркало, тут тоже зеркало, тут, Бару тут, вас, тут э, чтобы вещь пылесосить, тут такие у нас жар. ну не жестко как там. Вот я. У меня чехол, кстати, с Алиэкспресс заказала. Такой классный. Вот. И он еще вкусно пахнет шоколадкой. Тут у нас пуфик, коврик. Тут где еда у нас, там разные штучки. Тут женские кофты, женские кофты, женские, женские, все женские кофты. Тут тоже женские кофты, платье, кофты, все такое. Там вот разные. Что тут обувь. А Ну, тут она, ну, короче. Да, вот, обувь брать. Вот, короче. Такие вот кофточки. И такое платье. -то. Вот. Ну, вот такой вот платье у нас. Ну, а всем пока. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте лайки. Пока.